Штучный интеллект изменяет бизнес, а мы в кол. Добрый день, дорогие друзья! Приветствуем вас на канале Май Сегодня вторник, 28 октября, и у нас прямой эфир с международным астрологом высшей категории Владом Росом. Приветствую, Влад. Да, добрый день, всем дорогие друзья! Нас ждет Хэллоуин. Главное, чтобы Хэллоуин не превратился для Украины в Хэллоуин. Но я, как и обещал, вернее, что самые ужасные у нас будут дни, это 20 числа октября. Хэллоуин будет настоящий для Украины именно в это, в это время, когда нас будут летать ракеты, шахеды уничтожать. Черная луна в соединении с Марсом. Черная луна это душ, это... Негатив – это черные силы, темные силы, масса планета войны. Вот черная магия этой войны как раз у нас вот, вот буквально заканчивается на этой неделе. слава тебе, Господи, если она закончится 1 ноября. Будем надеяться, действительно приближается ноябрь, уже последние дни октября. Каким будет ноябрь для Украины с астрологической точки зрения? Ожидается ли уменьшение обстрелов и уменьшение градуса накала в войне? Ну, как раз э, накал на, э, значит, на фронте может уменьшиться резко. Да? То есть, вот сейчас нам главное выстоять Покровск. Э, это судьбоносная точка. Если враг возьмет Покровск, он дальше может продвигаться. Понимаете, дорогие друзья? Там дальше уже Павлоград он может разрезать э, значит, украинскую оборону сразу на два фронта. И ему легче будет потом э, значит, э, завоевывать очередные земли. А поэтому не, не борьба не нажились на смерть, у нас именно сейчас а, в Покровске, там и наши десантники, уверен, что Покровск мы отстоим, все-таки не мытьем, то катанем, да, все равно самые лучшие войска будут именно в этом направлении, там и как сущий уголь, который необходим для наших ТЭЦ, Рената Ахметова, ДТК, там все дела, и там же есть очень огромные залежи лития, надо их отбить, все-таки это очень огромные, большие деньги в будущем, тем более мы подписали прекрасные редкоземельные контракты с Дональдом Трампом по этому поводу, что могут американские компании все это разрабатываться. Да. А, Но ну, а вот то, что касается внутри населения, вот, только будет ухудшаться ситуация. В ноябре и шахеды, и баллистические ракеты будут лететь по всей Украине, и если сейчас только летят там... Восточная Украина, юг, то будет лететь центр, и на западную Украину будут вот это посещать Львовскую область, Ивано-Франковскую, значит, Луцкую область в конечном итоге. Ну и очень такая сложная ситуация будет, особенно при вхождении, соединении Меркурия и Марса в оппозицию Урана. Уран это воздушные всякого рода, значит, ракеты, и у нас с 11 по 17 примерно ноября самый опасный такой период, поэтому середина сентября, десятое числа ноября, дорогие друзья, uh -huh. уже сентября, 10 числа ноября самые опасные для для воздушных налетов уничтожения сад... садиков, школ, всего вот инфраструктуры, новой почты там они могут по всем значит стрелять, да, и особенно это касается ТС всего, что касается с электроэнергией, всего, что касается ЖД, разных вагонов, могут даже и по поездам. То есть в ближайшее время у нас действительно ноябрь самый опасный именно для гражданского населения. С астрологической точки зрения, существует ли угроза применения нового оружия врагом по Украине? Ну, а какого у них новое оружие? Это Единственное, что они могут и дальше всякого рода КАБы запускать, да, существует опасность, что они могут долетать и до Павлограда, до Днепра, по Харькову могут бить, по Сумам, по Одесской области. Вот, наверное, до Одессы совсем долетать не будут, вот, а вот где-то по Одесской области, по восточной ее части могут долетать, по Николаевской области могут долетать, Херсонской область. Вот сейчас враг будет, конечно по нам стрелять именно фабами, кабами. Это вот их вот новая технология, что там на 200, на 250 километров они могут отправлять их с вертолетов, самолетов. А поэтому нужно, вот, мы сейчас заключаем контракты по Грифинам, там и так далее шведским, чтобы сбивать это прямо сразу, чтобы враг не мог, значит, приближаться к нашим, значит, границам фронта, да, чтобы сбрасывать эти фабы, кабы. В общем, идет полная вот такая ситуация. Поэтому чем-то удивить они нас не смогут. Они удивляют боевистникам каким-то прошлогодним, вернее, прошл прошловековым. У нас э, понятно, что все страны мира отказались от летающего Чернобыля, а тут они там показывают, что он у них есть. Скорость очень низкая у этого буревестника. Его может, может сбить даже наши ПВО спокойно. Да? Не говоря о том, что если бы он был сверхзвуковой, там, имел 4 маха, 5 махов, ну, понятно, что… Да, то есть кто не понимает, что 4 маха – это 4 сверхзвуковые скорости. Да? Ну тогда опасно действительно. А когда ты летишь со скоростью 1000 км в час, ну слушайте, так самолет может лететь там сверхзвуковые, ну, как Сверхзвуковые самолеты быстрее летают. Вот, поэтому легко это все сбить, это все понты, все эти ярсы, все это сбивается, дорогие друзья. Поэтому э, ничего нового не может Российская Федерация предъявить нам. Московская э, Федерация, она создана только для того, чтобы жить в прошлом. А вот они обращаются в прошлое, рожать как можно больше детей, и они переходят с, шарок, с шариковых ручек на понимаете. Вот там <laughs> все ясно, с ними все понятно, дорогие друзья, все ясно. По поводу Буревестника, вчера вечером в СМИ появилось сообщение, что Путин официально расторг соглашение с США об уничтожении 34 тонн оружейного плутония. Соглашение 2000 года предусматривало утилизацию по 34 тонны плутония с каждой стороны, объема достаточного для примерно 17 тысяч ядерных боеголовок. Как вы уже упомянули, в России проходили ядерные учения недавно, также в Украине была массовая тревога, по угрозе применения орешника. Как вы считаете, это политические маневры и попытки давить на Трампа, или Россия действительно готовится к применению ядерного оружия в 2025 году? Ну такой символ два скрещенных лука – это действительно нагнетание ставок, нагнетание вот этой ядерной, значит, информации. То есть мы же помним, что какая ситуация проходила в октябре 1962 года. А вот сейчас октябрь тысячи, 2025 года. Тогда Хрущев под, подвел, подвозил эти ядерные ракеты, которые были с Кубы нацелены на главные города Соединенных Штатов Америки, говорят, что их там было две всего. Но Хрущев сделал вид, что их было сотни. Понимаете, они всегда врут. Всегда. Советский Союз, Российская Федерация, Московия всегда врали. Но они нацелили эти ракеты. И что случилось, дорогие друзья, ровно через два года. Вот вспомните, 1964 год, тоже октябрь месяц. Хрущева снесли, его убрали, и сделали переворот. И, значит, секретарем ЦК КПСС стал Брижнев, который, в общем-то, и начал руководить. Через два года после этой, я бы так сказал, развязанной значит, войны, да, связанной с ядерными оружием, Хрущева не стал. А как вы думаете, сколько осталось Лили Путину, либо того человека, который его представляет. Да? Сейчас еще мы узнаем нового значит, председателя КГБ, он же ФСБ. Да? Скорее всего, это будет Сергей Королев. Реально, кто заведует всем силовым блоком в Российской Федерации, наконец-то появится. Мы все его увидим, кто это на самом деле. Что будет вот с Лили Путиным в ближайшие два года? Вот. Я думаю, что быстрее даже случится. Сейчас ускоряются события, его могут снести прям в ближайшее время. Мне всегда спрашивают, когда война закончится. Только после переворота в московском Кремле. Как только там объявят нового царя, вот сразу, значит, вот эта горячая стадия войны закончится. Если не объявят нового царя, значит, война будет продолжаться все правление от дома до Трампа и по астрологии, и по ведической астрологии. Период Юпитера заканчивается в 2029 году, который находится в доме войны и разрушения значит, натальной карте а, нашей страны Украины от а 24 августа 1991 года, 18.00, за независимость все наши народные депутаты проголосовали, мы это видим даже в хрониках на табло, можно в интернете найти, когда точное рождение нашей независимости и государственности. Да. Ну, по одним данным 17.59, по другим данным 18.00. Я ставлю 17.59.30. Это очень важно для составления натальной карты и годового соляра. Поэтому, если у вас желание, заказывайте. Плюс 38, 063, 63, 24. По вайберу, в сигнале, по Васапу, всегда легко со мной связаться. Все контакты Влада Роса вы можете найти в описании под этим видео. Влад, скажите, стоит ли ожидать в ноябре каких-то политических решений по поводу войны? Ну да, сейчас значит, будет сверстован окончательный итог и решение завершения горячей стадии этой войны. Еще раз повторю, это мы не заканчиваем войну, мы идем к перемирию. Как бы, мы идем к замораживанию конфликту по границам, и сейчас все это четко будет сформулирована в Европе да, в ближайшее время. И это будет утверждено самим Дональдом Трампом. Вот это уже будет окончательное железо. Железобетонная бумага утвердительная с большой печатью. Вот. Как мы помним, это собачье сердце, где значит, профессор Преображенский говорит, дайте мне окончательную бесповоротную бумагу, броня. Вот будет это она окончательная, бесповоротная, и на нее должен пойти Лили Путин. Если он на нее не пойдет, дорогие друзья, то нам будет дано оружие под названием, оно как бы образное, значит, название имеет «Тамагавк», на самом деле, для вас инсайт, нам уже передают Джасом, и я точно знаю, что у нас уже очень много, несколько сотен ракет, значит, Иран. Да. Ну, по-другому мы называют, в общем, прекрасные дальнобойные ракеты, очень современные, намного современнее «Тамагавк». Поэтому они могут лететь куда угодно, разбивать всю инфраструктуру значит, Московской Федерации, уничтожать всю московскую армию, их артиллерию, их грановодов и просто нет, в поезда, логические центры. Все-все будут выбиваться абсолютно, потому что Дональду Трампу надоело. Он хочет Нобелевскую премию. Еще раз говорю, дорогие друзья, не мытьем так катанит Дональд Трамп, Закончить эту войну. Как бы нам не хотелось на него ругаться, ну, абсолютно дьявол во плоти, да, управляет Америкой, который может ее разрушить, уничтожить. Ну, так, такого уж себя не выбрали лидера, да, полное ничтожество. Ну, понимаете, вот это полное ничтожество рвется захватить, значит, Нобелевскую премию, он хочет дать поддых, значит, Бараку Обаме, потому что он неравнодушен, ко всем предыдущим президентам Соединенных Штатов Америки. Он до сих пор упоминает в суе человека, который раком болеет, у него рак простраты, и вообще бы можно уже как бы забыть а о Дубае. А он до сих пор его упоминает, все время он его упоминает. То есть он должен быть лучшим президентом за всю историю. А как он может стать лучшим? Конечно же, получить Нобелевскую премию. Поэтому ему плевать теперь, даже... На своего друга Лили Путина из Москвы. А ему плевать на все? Я хочу завершить 10 войну. Скоро мы начнет говорить не 9 война, а 10. -я. Скажите, возможно ли в ноябре встреча Трампа и Путина, либо же Трампа, Путина и Зеленского? Ну, вот у меня пока показывает, что Луна без курса вот на данный момент. Что скорее всего. Такой встречи не произойдет. Вы должны, дорогие друзья, понимать, если они встретятся, война закончится. Просто. просто следующая встреча даже без Зеленского, Дональда Трампа и э, Лили Путина, да, будет означать конец войны. Вот, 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 вы должны четко понимать. А хотят ли русские войны, как вы понимаете? Хотят. И они будут продолжать все, все это ровно до того момента, как не произойдет переворот в Москве. Я вам обещал переворот в Москве. Вот змеи, вот мы сейчас находимся в решающей статье, да, вот буквально, если шахматная терминология говорит, то буквально мы уже в Эльшпиле находимся. Поэтому <laughs> Эльшпиль переворота в Москве проигрывается в ближайшие полгода. Возможно ли до конца 2025 года полный, полную смену формата войны, то есть прекращение огня, либо уменьшение обстрелов? Нет, смотрите, вот такое это самое нагромождение свинца, золота и, и орудия. Нет, будет продолжаться война такой символ. Вот четко в Хараре как, как задашь вопрос, так и ответишь. Вы сказали до конца года, значит до конца года будет очень много свинца. Зеленский заявил, что официальный старт отопительного сезона начнется 28 октября, то бишь сегодня. Как вы считаете, сможет ли Украина обеспечить доста достаточный уровень тепла в домах украинцев? У нас хватает всего лишь на три месяца запаса, но наши западные партнеры говорят, что наши газовые сховища они добавят газа, и всю зиму мы пройдем нормально. А если, дорогие друзья, там кто-то говорит, что будет супер холодная зима, не верьте абсолютнейшее вранье. Будет вот обычная средняя климатическая зима 21 века, то есть около 0 градусов. Значит, ну, может, с небольшим минусом это на севере Украины, в районе Киева, а в Одессе вообще все время будет плюсовая температура. Будем надеяться, что Украина пройдет этот отопительный сезон. Это абсолютное вранье по звездам не видно, что будет... Понимаете, в чем причина? Юпитер, символ теплоты, жара, находится в теплом знаке зодиака в раке. Ну как может при жарком знаке зодиака, значит, раке, там Юпитер находится, он отвечает у нас э, за погоду, за моду, каждый год обновляется мода и погода. Да? То есть он э, каждый год при, в новом знаке зодиака, потом в самом теплом знаке зодиака находится, ну как может быть холодная зима. Вот объясните мне, пожалуйста. Это будет. Председатель Союза потребителей и коммунальных услуг Попенко заявил, что днями и неделями не будет света в Харьковской, Днепропетровской, Запорожской, Херсонской, Николаевской, Сумской и Черниговских областях. Возможно ли такое развитие событий и, можно сказать, гуманитарная катастрофа в этих регионах? Ну, мы с Попенко знакомы, как-то на них в эфирах даже участвовали. Ну, такой нормальный, серьезный мужик. Но я думаю, он я, я бы так сказал, он просто предупреждает, что в худшем случае так может быть. Вот я не вижу худшего случая. Максимум будут верные отключения, но ну, чтобы постоянно был какой-то блокаут, я не вижу. То есть будут верные отключения, дорогие друзья. Зачем такие страшные заявления украинцев от украинцев? Зачем устрашают? Есть ли какой-то в этом подтекст? Значит, это абсолютно неправильно, да. Наоборот, нужно себя поддерживать. И какой был прекрасный, замечательный Арестович, в первые месяцы да, mm -hmm. войны, и как, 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 какая гнида он сейчас. Понимаете? То есть, mm -hmm. Человек, который собирается пожать э, руку, которая находится по локоть в крови, то есть Путину, ну, вообще он не стоит даже иметь гражданство Украины, я бы так сказал. Поэтому нужно поддерживать и плохую информацию не выдавать в эфир, потому что у нас есть очень большая как бы, расположенность психических и хронических заболеваний вплоть до депрессии. Люди могут кончать жизнь самоубийством. Всю ночь Черниговщина и Днепропетровщина были под дроновой атакой России. Какой будет ситуация в этих регионах в дальнейшем до конца 2025 года и в ноябре? Ну, значит, до 20-х чисел декабря ничего хорошего не стоит ждать. Может ослабеть ситуация именно в 20-х числах число... В декабре там еще и Рождество по западному и по нашему теперь стилю. Да? То есть, поэтому вот такая, вот такая ужас, весь ужас будет у нас октябрь в Самое худшее, для, особенно для Черниговской области, там еще и Черкасская область они начнут, там и Полтавскую, там, там будет еще и Харьковскую они захотят полностью отключить, и блэк и, и, и Сумская область. Вот хороший прогноз для Киева и Киевской области, особенно для Житомира, а вы будете со светом. А вот эти области, а также Одесская, Николаевская и Херсонская могут быть под опасностью того, что будет верное отключение. Ну а в конце ноября, в начале декабря, вот действительно могут там Черниговская область, она самая уязвимая, быть там несколько дней в блэкауте. Но опять же будет потом восстанавливаться электричество, и теплоснабжения. Так что, если будут какие-то блокады, то недолгие, там, 2-3 дня. Россия планирует перебить сообщения между берегами в Киеве, уничтожить основные мосты через Днепр и Днестр, а также мост в Каменец-Подольском и в Затоке, и туннели в Карпатах, заявил Гиркин. Есть ли у России это в планах, и будут ли у них попытки это сделать, и удастся ли им это? Но мы их обхитрим. Обезьяна, сидящая на волке, такой символ. Вот, и хитрость, торжествующая над силой. То есть мы все сделаем так, что у них не получится это сделать, перебить мосты. Тем более, вы же понимаете, они же были созданы в Советском Союзе, эти все мосты через Днепр, да, по-моему, да, то есть еще 80-е, даже Южный мост, который самый последний, был построен, тоже был при Советском Союзе и рассчитан на ядерную войну. То есть они могут уничтожить эти мосты только тактическим ядерным оружием. А мы же понимаем, если они только используют тактическое ядерное оружие, все, война заканчивается в тот же самый момент. Потому что тут же будет ответка получена от Великобритании, Франции и Америки, да, и тамагавки действительно полетят по Московской Федерации. Поэтому вы знаете, с одной стороны, если они применят тактическое ядерное оружие, так это только убыстрит, в общем-то, окончание этой войны. Вот. Хотелось бы, чтобы этого не было, но с другой стороны, если они это сделают, то все, война сразу закончится. Потому что Запад поймет уже окончательно, ну все, там уже в Москве полностью берега потеряли. Участились атаки на столицу. Последние дни, каждую ночь столицу атакуют дроны, ракеты, к сожалению, есть попадания и жертвы. Какой вы видите ситуацию в Киеве в ближайшее время в плане обстрелов? Будет ли такая тенденция каждую ночь стрелять по Киеву продолжаться? Да, да, вот сейчас 20 числа октября и первая половина ноября, особенно 10 числа ноября, 10, 11, 12, 13, 14 будут шугать Киев. Если они раньше все выбивали на правом берегу, сейчас начнут выбивать на левом берегу. Но на левом берегу Киева практически это самый, я бы так, там, такая большая так, Киевская спальня, да, спальные кварталы там и так далее. Что они там будут делать? Понятно, бить по детским садам, по школам там, по каким-то высоким зданиям, да, То есть, ну, в общем, кошмар население. Потому что все, что они выбили на правом береге, они уже выбили, там уже нечего выбивать практически осталось. Ну вот теперь стрелять и по Борисполю, а будут стрелять по вот, большеговке э, Вернее по, по троещине. Ну и Борщаговку не забывая, не забывая их любимое значит, э, место, там где у нас Юг, Киева, Голосеевский район. Да. Могу сказать, больше есть такая договоренность, не бить по, по вот сейчас она есть, это инсайд для вас, что они не бьют по Хрещатику, не бьют по Верховной Раде и по кабинету министров после того, как они один раз ударили там, что есть такая то договоренность, что а мы не трогаем их Лубянку, там, крем и все остальное. Поэтому, наверное, те люди, которые живут на Грушевского, им меньше всего нужно волноваться. Спасибо, Влад, за этот прогноз, за ответы на вопросы. У нас, к сожалению, технические сложности, и через несколько минут в студии отключат свет, поэтому мы вынуждены закончить этот эфир преждевременно. Но я благодарю Влада за все ответы его. Прошу поддержать этот эфир и поставить лайк, а также подписаться на все социальные сети Владороса, которые есть в описании под этим видео. Также в описании есть сайт Владороса, на котором вы можете заказать все его услуги. Спасибо большое. Влад и до новых встреч!